Наблюдать за людьми — это не привычка, это моя связь с миром. Я ловлю случайные взгляды, едва заметные движения, паузы между словами. Они рассказывают больше, чем слова. Я не всегда знал, зачем мне эти наблюдения. Просто с детства умел увидеть в людях чуть больше, чем они показывают. И долгое время это было бременем, чем даром. Ведь, замечая чужую боль, не всегда понимаешь, что с этим делать. Но однажды я понял, это путь к настоящему пониманию людей. Быть рядом, замечать, чувствовать. Я смотрю и чувствую, я слышу и проживаю. Мир говорит со мной на своем языке жестов, пауз, взглядов, дыхания.